Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвардиюа. Ну что, я сегодня хочу поиграть, по всей видимости, на гоблинах плюс мехах, и тут еще есть цветка, поэтому, в принципе, можно будет поиграть на довольно таким интересном билде через цветок. Но я загадывать наперед не буду, поэтому я буду играть, наверное, через эльфов, либо же через гритеров. То есть одна из этих сборок у меня точно будет сейчас билд. А на самом деле я очень давно не записывал убийц, и может быть это катка для убийц. Кто знает, тут темпларка есть. Но на самом деле из-за того, что здесь есть не темпларка, а цветка, хочется вот как-то с цветкой что-то реализовать. Вот честное слово. Давайте так. Я буду играть на убийцах сейчас. Либо же буду играть через... Через волшебников плюс ТБ. То есть сейчас один из этих билдов точно у меня будет, а вот какой из них я не знаю пока. Поэтому давайте сейчас посмотрим, как оно будет приходить. И от этого уже будем отталкиваться. У меня немножечко, если что, уставший вид, но зато хотя бы побритый, красивый, так что... Да ну не, ну блин, я не хочу на крутилочке катать. А крутилочка-то приходит. Но я на самом деле хочу вот так вот заблокировать. Потому что оно довольно сильно пришло. Вот объективно, не ходить вокруг да около мне очень сильно сейчас пришло. Но будем играть мы через убийц. Я вот сейчас его возьму, этого Джаггера. Я даже заблокировал свой стол, потому что это очень сильно мне пришло. Извините, 2 шамана, плюс у меня пришел еще сейчас Джаггер. Это, ну, редко когда такое происходит. И когда такое происходит, лучше всего это брать. Плюс я стол заблокировал, поэтому 100% нужно брать. Так, делаем вот таким вот образом сейчас. Джаггера закидываем все предметы. А клинок коррозии я хочу на самом деле взять, потому что. Но на самом деле я его возьму под убийц, скорее всего. Но это еще не точно. Я еще пока не совсем уверен, буду я реально через убийц играть, или же не буду через убийц играть. Ну вот, например... Обалдеть. Вы посмотрите, 4-й раунд у Человека-панда в двойку раз, и Кунг-фу панда есть еще. Сказать, что я удивлен, ну, ничего не сказать. На самом деле, против такого билда мне в идеале темпларку найти. И сыграть против темпларки. Точнее, на темпларке против всех этих ребят. Но посмотрим. Может, это будут еще и гритеры. А возможно, это будут шаманы, но на самом деле я пока еще не уверен совершенно, что это будет. Потому что еще непонятно пока что. Еще пока что непонятно. Но, скорее всего, это будет крутилочка. Ну, возможно. Давайте так, я еще не хочу загадывать. Но вот мне, допустим, сейчас тролли вообще вынесли. Но чисто из-за того, что у него на одного персонажа больше, поэтому он меня и вынес. Обалдеть, что приходит? Посмотрите, и Абаддон, и то, и сё. Как под заказ. Вот когда хочешь, в обычной катке такого не придет. А когда не надо, так вот, на. Хочешь 2, хочешь 3. Ладно, давай посмотрим. Но в действительности, вот если так подумать, то в идеале сыграть через убийц. Вот если так подумать. Собираем убийц, выносим кунг-фу, потому что мы будем ваншоты раздавать. Кстати, можно сделать еще одну тему, это сыграть через ТБшку. То есть сделать волшебников, поставить ТБшку. И будет у меня, получается, 5 керри через убийц. А можно потом будет доставить уровень, поставить 6 убийц и 4 ведьмака. Это будет вообще топ, наверное. Я на самом деле не совсем уверен в этом. Но я думаю, это будет сильно. Вряд ли это будет слабо. Очень вряд ли. Блин, если бы сейчас хотя бы он щит накинул. Ну, кому ты щит накинул, а? Ну, дорогой ты мой, кому ты щит накинул? Боже, там тиник 200 урона с руки. Обалдеть. Ладно, все, я откисаю. Не, ну тиник в двойку, конечно, не слабый, особенно когда станет. Боже, вы посмотрите, просто посмотрите, как оно приходит. Я же в замешательстве в действительности. Если мне приходят орки, то, скорее всего, это боги-орки. Я даже, наверное, возьму сейчас Тинкера поставлю. Придется, наверное, все-таки шмотки скипнуть. Ну, тут действительно... Еще одна панда. Боже, как вы меня бесите на своих пандах. Давно на нежити не играл. Кстати, тут нежить есть. Ай, ну короче, пока не хочу загадывать наперед. Пока вот так вот уберу вот этих вот ребят. Оставлю только шаманчика. Но на самом деле, если так в действительности приходит, то, скорее всего, это будут боги-орки. Вот тут
Там Бог велел, как говорится. Рандом мне сегодня благоволит на то, что пора. Сегодня можно, так сказать. Можно сегодня не бороться с темной стороной, а можно сегодня примкнуть к этой темной стороне и выносить всех и вся. Ну, пробуем. Пробуем и отталкиваемся от этого. Жалко, халявных роллов у меня нету. Ну, да, понятно. Ну, ребят, тут сам Бог велел. Вот смотрите, тут просто сам Бог велел. Ну, не, ну, короче, вы сами все видите. Что мне кому что-то рассказывать, показывать, если вы сами все видите. Рандом просто вот сейчас на орков намекает. Вот человек вообще фулбоги сейчас со старта. А он еще и поставил сейчас Эмбера. Ну, кстати, если у него получится закерить Эмбера очень сильно, то, скорее всего, он будет выносить всех и вся и вообще без шансов. Он еще Ведьмаков хочет, наверное, сверху поставить, я думаю. Посмотрим. Тут кунг-фу. Но из-за того, что здесь кунг-фу, то, скорее всего, меня будет выносить. Уж извините, но кунг-фу это лютая имба. Просто ваншоты будут прилетать, будь здоров. Ну, вы сами видели. Просто половину толпы просто пованшотало. Ну что ж. Что ж. Эх, Мартредка еще приходит. Не хочется ее скипать. Такой хороший персонаж. Ладно, где-то мои вот эти предметы. Так, сюда. Знаете, можно для старта сыграть на орках и перестроиться в убийц. Как раз темпларочка есть. Ну, в принципе, можно было бы на самом-то деле. Тут еще я сейчас смотрю, скорее всего, хочет нежить собраться. Да, тут будет нежить собираться. В идеале мне через шаманов сыграть, если тут будет собираться нежить. Возможно, мне сейчас пару двоек придет, что очень меня порадует. То есть, если мне сейчас усилится вот этот орк, если у меня усилится сейчас этот орк, то вообще будет шикарно. Возможно, это даже будет... Ладно, давайте так, я в монетки хочу выйти. Я как-то в монетки больше верю. На самом деле, надо вместо Тинкера поставить вот этого орка. Рыжий лис чуваку пришел, обалдеть. Да, на максимально по инкаму сейчас поиграть. Если сейчас... Не, ну этот раунд я, наверное, не выиграю. Да, скорее всего, я не выиграю этот раунд. Слишком сильный. Хотя, может, и выиграю. Поэтому я возьму сейчас ЦМ-ку. Если здесь будет собираться нежить, то, скорее всего, мне понадобятся шаманы. Только так я смогу законтрить нежить эту. Только так, по-другому никак. Причем в О, ладно, я понял тебя. Я тебя услышал. Скорее всего... Я даже знаю, что это будет. Ладно, ты иди гуляй. Этого я куплю. Может, сейчас в двоечку апнется, будет вообще шик. Знаете, я даже так сейчас сделаю. Чтобы он мог максимально мне денежек принести со старта. Короче, знаете, что мы сейчас сделаем? Мы сейчас сделаем следующее. Я хочу собрать эльфов через волшебников. И тем самым я могу контрить вообще несколько сборок. На гридерах я вряд ли смогу сыграть. У меня не получится, скорее всего. Боже, у меня 950 хп у этого челика, но он ничего не смог сделать. Обидно. Тинкера я бы в двойку хотел. Очень сильный персонаж Тинкер. Очень сильный, я бы сказал бы. Но я думаю, все понимают, кто такой Тинкер, поэтому... Объяснять не стоит, почему он такой сильный. Его ракетки с минимальным КД это просто развал кабинета. В двойку соберу, будет прекрасно. Не соберу, ну что ж. Ладно, пока не собирается, поэтому сделаем вот таким вот образом. Что еще мы можем сделать? Как мы можем меня усилить? Давайте подумаем. 20 монет на 10 раунде неплохо. Ну, вообще, на самом деле, никак. Мне кажется, мне просто нужно сейчас выйти в 50 монет, поставить себе спокойно эльфов и сыграть на эльфов через Марси. Все. Тренд есть, то есть, орки для старта неплохо. Единственный минус это, конечно же, нежить. С нежитью будет тяжело. Если он себе соберет раннюю нежить, это будет очень тяжело. Он будет выносить очень много. Тут еще процветка есть. Я бы такой, чтобы реально на шаманах сыграть. Было бы очень круто. Гритер собирается при том. Не, ну если Гритер собирается, то скорее всего мне нужно собрать эльфов и
через темпларку выходить. А потом перестроиться в убийц. Будет шикарно, как по мне. Боже, вы посмотрите, как оно идет. Ну, оно просто... Ну... Ай, ладно, все. Я тебя услышал. Все, бог рандома, успокойся только, пожалуйста. Ни души. Не, ну, блин, тут и на... Короче. Ну, очень приятно сейчас все. Ну, очень. И то, и всего хочется. Кстати, наверное, все-таки персик нужно заменить. Марс прыгнул чисто сейчас гоблину моему. Не бей его. Ну не бейте. Вот бы он сейчас двойку собрался. Я бы сейчас денег себе заинкамил. Ну, кстати, Джаггер очень хорошо контрит панду. Вообще шикарно контрит, я бы даже так сказал. Так, я тебя собирать не буду, ты мне не нужен. А вот, в принципе, богов других мне бы надо было бы. Персик мне не нужен, хотя на самом деле можно было бы. Просто Джаггер как-то будет полегче контрить это все. Минус еще в том, что здесь есть зверь. Мне по-любому против него нужна будет кираса, либо много магического урона. Кстати, если мне много брошек богов выпадет, то в принципе я могу поставить немножко другой билд. И этот билд будет называться так. Боги, маги, орки. Я думаю, это шикарная стратегия будет. Давай, только в разора кинь. А почему денег ты мне не дал сейчас? Я не понял. Ты когда-то деньги не давал или что? А, вот, видите, монетка пришла. Как-то с опозданием пришло. Какая-то задержка тупая или что? Ну, ладно. Ладно, я пока волшебника продам, я лучше в 40 монет ранних выйду. Будет у меня сейчас уже 50, и на 13 раунде я буду уже поднимать уровень себя. Вот, кстати, апгрейд пришел. И, кстати, еще один бог пришел. Можно было бы пандочку поставить. А вообще, на самом деле, зачем мне пандочку ставить? Я просто сейчас богов поставлю и буду уже крутиться, вертеться. Закину это в тебя. На самом деле, можно сейчас пока что сыграть на суммоны. Я думаю, с суммоном мне будет получше. Вот через этого орка. Сколько у меня КД? 7,2, а тут будет, получается, где-то 6. Ну, где-то, короче, у меня будет секунды 4 КД. 5, 4-5 секунд КД. Давай посмотрим. 5 секунд. Получается, почти угадал. Просто на самом деле этот кабанчик очень сильный. Он суммонит их много. У него урона 125. Если был бы рок войны, который еще на суммоны работает, то есть скорость атаки увеличит, это было вообще песня. ХП 1000. Ну, сами видите, какой результат. Плюс у меня сейчас еще здесь скорость атаки, минус армор. Хорошая такая тема. Можно было бы еще через эгиду сыграть. Либо через шаман. Смотрите, если здесь будет нежить, то а тут, скорее всего, будет нежить, то мне придется сыграть через шаманов. То есть я поставлю 4 шамана, у меня будет горн. И, в принципе, все. А эгида, кстати, мне не поможет никак тогда в таком случае. Я бы на самом деле вот этого кабанчика усилил бы по максимуму. Это оверсильная тема, как по мне. Я бы его даже в тройку собрал. Там кабанчик будет с 200 урона и там что-то 2500 хп, по-моему. Как суммонер это неплохо под богами будет. Он просто этих, ну, на суммоне 1 000 000 кабанов. Минусы, кстати, кунг-фу будет меня очень сильно выносить. Соберет фуловую кунг-фу, он меня просто разорвет. Просто 3 кабана. Дык-дык-дык-дык-дык-дык. Жалко, что нет у меня вот этого рога войны на скорость атаки. Боже, это был бы просто мем. Смотрите, кабанчики дерутся. Кто сильнее, кабанчики или тинкер? Я на кабанчика ставлю. Кабанчик имба. Ребят, рекомендую брать кабанчика. Имба. Так, берем тебя. Кстати. Не, ну это, наверное, не то. Или то. Не, ну, в принципе, мне один волшебник нужен. Кстати, я бы вышел вообще из инкама и взял бы 7 уровень. Просто усилил бы свой стол. О, тут ведьмаки собираются. А зачем?
Я 100% вижу здесь зверей через Рыжего Лиса и Кира будет 100%. Если мне сейчас упадет взгляд Азеса, это будет песня. Еще вот взгляд Азеса. Раз. В идеале, чтобы не выпал вот взгляд Азеса сейчас. Апнулся Джаггер в двойку. И будет вообще все прекрасно. Не, ну может еще, конечно, Рок Войны выпасть. Просто посмотрите, какие кабанчики сильные. 125 урона, 1000 хп, 1,2 КД. Был бы Рок Войны, у них бы был бы 0,6 секунд КД. Это просто, ну это разрыв, это люто. Я бы улучшал сейчас 3 персонажа. Шамана, Джаггера и вот этого орка суммонера. Имба. Ну, кстати, наныл. Мне так охотники, кстати, хорошо приходят. Аж диву даюсь. Ох, ох. Вы просто посмотрите. И божественный отпечаток, и взгляд Азеса. И то очень сильные предметы. Но на самом деле я возьму взгляд Азеса, это намного сильнее предмет. Намного, вот прям на, вы знаете, на большой уровень сильнее. Богов-то я смогу доставить в любом случае. 4 бога будет обеспечено. А вот все остальное не особо. Все остальное, это я имею в виду, что взгляд Азеса, это не очень, знаете, такая плохая шмотка. Это очень сильная шмотка, я бы это так назвал. Сильнее шмотки вряд ли можно найти на такой стадии игры. А ну, напишите мне в комментариях, как вы думаете, какая шмотка может быть сильнее, чем взгляд Азеса на вот таком вот этапе, 15 раунде для такого билда? Я думаю, сильнее, ну, не найти. Кстати, инкамим денежку. Чисто инчу в двойку собираем. На самом деле, я бы мог ее и поставить. Почему нет? Под хил со старта будет неплохо. Это продадим только. Сейчас мне нужно в 8 выйти. Я очень надеюсь, что ко мне придет уже ранний. Я бы взял еще, кстати, 2 разоров. Ну, что такое? Кстати, нет, я, наверное, с Джаггера это заберу. Он уже слабый. Есть намного парень посильнее, это вот этот шаман лавы. Я бы ему на самом деле даже персик засунул, но я пока что верю в кабанчиков. Кабанчики все-таки имба. Ну, верю в них я. Вот подхил, раз. Шикарно. Так, Агар пошел. Пошел. Эх, чуть-чуть не хватает. Боже. Какая же бабка сильная сейчас была. Ну ничего, я сейчас к нему приду чуть попозже, когда апгрейнусь. Тролли собираются. Так, ведьмаки снова собираются. Что-то не понимаешь, что они хотят собрать вдвоем. Знаете, я, наверное, сейчас с кабанчиков вот это вот заберу. Вот эту вот палочку. Мана плюс 40. Я возьму ману, ману плюс 40. Пусть у меня шаман лавы со старта начинает накастовывать. Хотя, может быть, я бы лучше даже персик ему закинул. Инчу я пока буду юзать еще, потому что как-никак это хп реген. Хоть она и в стане простояла сейчас. Не, ну шаман лавы, конечно, приятный персонаж. Тут, к сожалению, меня сейчас, наверное, вынесут. А, не вынесли. Я думал, вынесут. Все-таки тут нежити и охотники собираются. На самом деле, да что ж такое? У меня горло что рыпит прям. На самом деле, может тоже бабку взять? Не. Эх, не приходит ко мне. Не хочет приходить ко мне мой парень. Волшебник. Мне нужен волшебник очень сильно. Тут он собрал ведьмаков, а для чего? На самом деле сейчас ведьмаки настолько унылая синергия. Ее можно реализовать там под каких-то охотников и всякое такое, но во всем остальном это очень унылая синергия. Я разочаровался, конечно, немножко в этом всем. Слишком они убили ведьмаков. Хотя на самом деле, если взять охотников, допустим, и ведьмаков сверху поставить, то Медуза имеет огромное количество урона и просто разносит. Ну тут, кстати, видите, Кунг-фу меня просто пивом своим убил. Нефильтрованным. Какой-то. Я сейчас, кстати, хочу немножко подролить, чтобы найти еще одного волшебника и поставить. Чтобы у меня уже была синергия фулл богов. Кстати, посмотрите, кто пришел ко мне. Боже. Это сильно. Давай, волшебник.
Понял. Я тебя услышал, дорогой мой. Ставлю тогда 2 орка. Нужен ли мне минус армор? Давайте подумаем. На самом деле не особо. Так, уже этого гоблина я не буду пытаться даже найти. Просто не успею физически. 6 зверей и полуорки, боже, вот это вот плохо. У меня джаггер еще маленький. Был бы у меня джаггер побольше, было бы вообще прекрасно все. Но из-за того, что джаггер маленький, ну такое все. Не очень. О, кстати, ты тоже пойдешь. Ты пойдешь тоже. Все, берем уровень. Пока поиграем без джаггера. От него толку очень мало пока что. Хотя на самом деле тут и воинов так вот если поставить можно было. Но есть автохекс, я в него сейчас больше верю. Шар бездны, кстати. Магов здесь нет, лондруид в тройку, обалдеть. Это плохо, что там лондруид в тройку такой огромный. 6 зверей, маги там еще. Не, это скипы, может сейчас... Не, ну тоже, кстати, хороший предмет сейчас упал. В комбинацию с взглядом ЗС это просто, наверное, овер сильный предмет будет. Сейчас попробуем. Так, этот будет свапаться. Сейчас надо уровень брать. Я очень надеюсь, что сейчас Джаггер пойдет уже в скором времени. Без Джаггера будет очень грустно. Будет классно, если мне сейчас орк придет ранее. Боже, посмотрите, как он накастовывает. Но вот этот массовый сайленс очень имбалансный. Во-первых, чистый урон. Во-вторых, массовый сайленс. Просто. Там без КД сайленс получается. То есть 4 секунды длительность молчания, а КД там всего лишь 3 секунды. Это при том, что... Это при том, что он будет в двоечку. То есть, точнее, в троечку. Смотрите, у него будет КД 3 секунды. Просто под богами. А даже меньше. Там сколько? 60% дает? 60%. Там намного меньше даже будет. Понимаете, насколько это сильно будет? Просто. Сколько? Получается 3, ну где-то, ну, 2,5 секунды будет КД. 4 секунды сайленс. А область будет 3 кружочка. Еще и чистый урон 350. Он просто накастовывать будет вечность. Чпуньк. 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 Просто посмотрите скорость атаки. 2,4. Сильно? Я думаю, да. Минусы, кстати, ну вот, мы их видим. Меня тут ведьмачки немножко вынесли. Неприятно. Неприятно. Ну ладно, я сейчас 6 орков поставлю, будет вообще песня. 6 орков это вообще тема сейчас будет. Плюс у меня 3 воина есть. Сейчас нужно максимально быстро 10 брать. На 10 уровне я надеюсь, что у меня наролится орк. Вот этот. Это будет вообще песня. Желательно, чтобы он в двойку, конечно, пришел. Если он в двойку придет, то, ребята, это будет просто разрыв. На самом деле, вот этот вот предмет мне не особо нужен. Я бы его скипнул, но я чуть попозже скипнул. Мне нравится, что взгляд АЗС работает на гритеров. Боже, это такой, ну... И кринж-момента и нет. Но это очень жестко, когда взгляд АЗС работает на гритеров. Просто, ну... У него тут тройка лондруид, это вообще просто разрыв. Тройка лондруид найти, ну, это серьезно. Спасибо, что Джаггер пришел. Очень вовремя, я бы сказал бы. И теперь сейчас игра будет немножечко по-другому. Кстати, вот этот вот предмет, зимнее объятие, вот в этом радиусе наносит 100 магического урона. Мало ли того, что замедляет скорость атаки. Действует на 5 секунд всего лишь. Но самая главная его фишка это в том, что он восстановит вам полностью всю ману. Вот это самая главная его фишка. Это, ну, это разрыв. Это вот реально разрыв. Итак, гритеры на первом месте, есть двери, и мне бы Джаггера на самом деле апать. Джаггер нужен. Вот просто смотрите, оп, фуловая мана. Просто благодаря тому, что у меня есть зимнее объятие. Не было бы его, было бы все совершенно по-иному. Ну и, кстати,
Джаггер очень сильно контрит кунг-фу эту панду, потому что наносит магический урон. Хотя на самом деле у него алое сердце есть, обалдеть. Но даже того, что у него есть алое сердце, у меня есть взгляд Азеса против него. Вообще все равно. Вот максимально все равно, я бы сказал бы. Правда, не все равно на мое хп. Я возьму этого паренька. Он пригодится. На самом деле его можно будет закерить. Физический керри сделать. Это будет вообще полный разрыв. Знаете, как говорится, я в начале ролика говорил о том, что я хочу нам показать убийц, все такое, но по закону подлости, как мы видим, получается совсем иное. Кстати, чел на 8 уровне тоже наролил себе его. Я когда на 8 уровне так роляю, то мне приходит болт на 28. Вот это вот жестко. Посмотрите скорость атаки этого. Это под зимним объятием было. На самом деле, если мне сейчас выпадет цепочка на 25% от хила, это будет просто... Опа. Для кабанчика выпал. Кстати, вот этого паренька я буду продавать. Мне нужен жрец-сумонер. Жрец-сумонер это вообще людь в орках. Что происходит? Божественный... Уа. Не, это надо брать сейчас. Я объясню, почему я его сейчас взял. Я сейчас объясню, почему я его взял и почему я так обрадовался ему. Во-первых, под ним я могу одного бога сейчас убрать. И поставить ту же самую цветку. И у меня будет сейчас уже 4 шамана. Все, я убираю этого. И у меня посмотрите, как все прекрасно выглядит. Просто красивый стол. Очень красивый. Хотя на самом деле, я бы, наверное, поменял бы немножко их. Почему поменял, сейчас объясню. Как бы это прикольно, когда у тебя есть темпреска, есть то, все. Сейчас, секунду, кстати. Агро закину. Кстати, если закинуть этот рок войны цветку, ее иллюзии на 100% быстрее будут бить. Вот эти вот иллюзии. То есть они будут 0,5 скорость атаки. Это вообще разрыв. Просто нет отхила у этого паренька. Хорош. На самом деле, я бы маску рольнул. Попробовал бы масочку рольнуть. Не, ну я, кстати, темпларку хочу взять. Буду брать темпларку. Кстати, шаман этот не приходит почему-то. В принципе, под такими богами я могу и орков оставить, богов оставить, и 6 шаманов еще поставить сверху. Это будет, наверное, вообще такой разрыв. Но если еще один божественный отпечаток придет, то я 100% могу оставить этот билд, потому что я выкидываю вот этого Марса, не теряя богов, и еще могу 2 шаманов доставить. Это вообще будет полный разрыв. Минус это вот. Вот этот парень, который сейчас еще и Хускара себе нашел. Но посмотрим. Я надеюсь, что у меня получится его каким-то образом законтрить. У меня все-таки есть шаманы, которые могут Кускара пробить. Плюс-минус отхил от Джаггера. Это вообще ж песня. Ну, посмотрим. Так, тут у нас ведьмачки. Тут станчик. Ну, в принципе, да. Ожидаемо. 10-й нужно брать максимально быстро, пока у меня все неплохо, надо брать. Я даже из инкама сейчас немножечко выйду. Можно темпларку оставить, хотя можно 6 шаманов все-таки оставить. Хускар там есть, конечно, у него, но я не думаю, что он будет такой оверсильный. Тут вообще не понимаю, 4 зверя сделает с Ларка. Смысл? Непонятно. Ладно, темпларку я продам все-таки. Так, броню тебе закину, уклонение закину в тебя. Если мне сейчас еще раз придет 3-го тира божественный отпечаток, это будет вообще песня. Я тогда 100% ставлю себе шаманов. И просто песня. На самом деле надо подумать, мне нужен орк-жрец, вот этот. Потому что есть рок войны у меня еще. И надо просто хорошенечко подумать, как поступить. Может, Гриттер перевоплотился. Ну, кстати, из-за того, что у меня нету... Тихо, тихо! Гриттер, успокойся. Фу. Меня просто эта панда сейчас могла вынести. Ох, сыпало.
Уважение. Кунг-фу. Но нет. Свен еще есть, как бы. Это мы выкинем, вот это мы поставим. Вот это вот поставим, это выкинем. Это тоже выкинем. И... вот так сделаем. Маска 5-го тира. Радик. Кстати, я возьму. Имба. Лютый предмет. Вот этот Радик. Так, с агро я забрал. Сейчас будем кабанчиков сумонить. Просто посмотрите, 0,6 скорость атаки, боже. Это полный разрыв. У меня просто рыжий лист. Бум-бум-бум-бум. У меня, кстати, шаманы это даже переживают, получается, пока не перевоплотятся. Так это ж люто. Да! Сейчас ему винстрик должен сбить, да? Давай, винстрик сбиваю. Обрадуй меня. Да. Жрец пришел. Боже, боже. Чё так, лё. Как же это сильно. Шаман. Не, ну я шамана буду брать, потому что шаман надо. А вы, кстати, ты, кстати, панда, мне не нужен. А вот тебя я на отхил поставил. Мне бы сейчас такое, знаете, что попало алое сердце. Это будет вообще кайф. На самом деле я бы мог 4 чернокнижника поставить, но я этого делать не буду. Мне нужен божественный отпечаток 3-го тира. Это будет идеально. Ну, маска 5-го тира мне нужна, и я надеюсь, что сейчас божественный отпечаток упадет. Ну и если сейчас алое сердце упадет, я от него тоже как бы не откажусь. И некромикон, и рефрешер, все эти предметы, они мне сейчас нужны будут. Очень хорошие предметы. Против него мне рефрешер и экзорцизм не нужен. Хотя экзорцизм он может себе там поставить баши какой-то. Хрона и эта тема. Я возьму доспех. Все-таки я играю от одного персонажа. И доспех мне очень сильно будет выручать, когда надо. Мне бы вообще... ну, у меня сейчас куча армора, конечно, будет. Из плюсов. Но я думаю, куда вот этого жреца мне впихнуть. Вместо кого? Вместо этого суммонера? Не, ну в принципе да, если он будет в двоечку, то он намного будет сильнее, чем этот орк. Да-да, я его сейчас скипну, лучше вот этого жреца я оставлю. Он реально будет намного сильнее. Ух ты, посмотрите. Боже, какой это разрыв. Давай мне сейчас предмет 3-го тира выпадет, божественный отпечаток, и будет вообще песня. Отлично. Сейчас маску 5-го тира еще. Я даже не знаю, что лучше. Что лучше найти? Я в замешательстве. Еще и шаман приходит. Так, понятно. Теперь это тебе, вот это тебе. Все остальное ролим. Что ж мы рольнем? Давай попробуем 3-го тира артефакт найти. Не очень, конечно, но вообще не очень. Вот это вот, ну, вообще не очень, если честно. Обидно. Лучше бы я маску 5-го тира попробовал найти, было бы намного приятнее. Хотя и так неплохо хилится, смотрите. У меня, кстати, против Ускара взлет СС идеально работает. Плюс у меня есть Радик, который чистым уроном его выносит. Плюс у меня есть шаманы. Бум, минус 28. Сюда. Ладно, этого шамана я не буду трогать.
Ну и Джаггер в тройку, так, чисто. На сдачу. Так, все от этого шамана мы убираем. Цветка пришла, боже. Сейчас же в действительности я могу цветку поставить, и будет вообще разрыв. Так, ну если бабки сролил, сейчас посмотрим. Но тут уже без шансов, тут все. Гриттер ничего не смог, у него минус хп реген, у него минус скорость атаки, плюс у меня немножечко стоит чернокнижников. Я более чем уверен, что тут все. Тут GG. Он ничего не сможет, просто посмотрите. Сейчас он, конечно, наверное, выживет немного. У него темпларка есть. Не, ну темпларка, кстати, это уже сильно. Да, он сейчас выживет. Я сейчас, кстати, немножко поменяю расстановку. Опа, кстати. Кстати. Сейчас сделаем немножечко инсектоидов. Ну, кстати, наверное, все-таки придется мне как-то по-другому все сделать. Как же красиво так провернуть. Я бы, в принципе, прямо сейчас мог поставить 6 шаманов. Я думаю, проблем бы у меня не было. Сейчас, кстати, я поменяю немножко расстановку, потому что, смотрите, он себя в керри поставил вправо, я такой, опа! Он думает, что я ему дам немножечко поиграть. Ага, сейчас. Сейчас ты поиграешь у меня, дорогой мой. Сейчас ты заиграешься, я бы сказал бы. У меня темпларка в двойку пришла. От шаманов. Боже, насколько это сильно. Не имба, ребят, ни разу не имба, поэтому не советую собирать вам богов, плюс орков, плюс шаманов. Не надо собирать эту сборку, она слишком сильная. Слишком сильная. Плюс вот эта вот крутилочка, она в идеале контрит почти любого мага. Вообще без шансов. Плюс у меня такие еще предметы были, ну извините меня, тут, ну, все. На самом деле это немножко сломано. То есть я объясню, почему настолько это сейчас сильно. Раньше взгляд Азеса, насколько я помню, проработал сквозь крутилку Джаггера. Сейчас же взгляд Азеса не работает сквозь крутилку Джаггера. И это на самом деле очень дисбалансно. Как-то так. Ну и как бы не работает на Джаггера, получается, крутилку. Это тут понижение от хила и всего остального. Но абсурд в том, что на Гриттера это работает. И работает, я так понимаю, зимние объятия тоже. Почему? Неизвестно. Как-то так. А еще вы, наверное, видели немножко мой видос сейчас. Ой, видели мой видос. Боже, у меня аж мозг поплыл. Короче. Сейчас я снимал, у меня немножко тут головная боль такая. Поэтому, надеюсь, видос вам понравился. Несмотря на то, что у меня там и усталость играет, и все остальное. Поэтому, ребят, всем спасибо за просмотр. Не забудьте оставить свой лайк, комментарий, а также подписаться на мои каналы. Ссылка на телеграм-канал, где я веду личный блог, пишу по обновлениям этой игры, а также делюсь всякими фичами. Все пишу в телеграме. А еще у нас там есть чат комьюнити. И нас там уже 222 человека. Я так, вы знаете, цель поставил 1000 человек. А еще подпишитесь на мой YouTube канал, потому что цель 5000 подписчиков. И не забудьте поддержать этот ролик. Всем удачи!